Возьми, пожалуйста. Я взяла номер у мальчика, вот как раз, который мне проделал, и ну, он был такой достаточно открыт, то есть не все, как вот эти вот тухлые, стояли вот с такими вот минами грустными, а он прям был эмоциональный, то есть он поставил меня на колени, он взял меня вот так вот за голову и вот так вот, ну, типа, давай соси сам. Ну, я, короче, тоже такая стою, думаю, блядь, пиздец. Ну, типа, круто, наоборот, потому что, ну, таких мало мужиков. Вот, и вообще, он тоже такой эмоциональный, тоже, ну, там всякие шуточки, тоже меня там потаскал немножко. Ну, в общем, понравился. И я бы хотела ему написать, ну, не знаю, как бы, типа, через какое время вот так. И, типа, что лучше написать. Или просто, там, типа, там, ты дал, я не знаю, любое, да, что мы сегодня записывали, интрига, не интрига. Вот, такой вопрос. Типа, через сколько писать? И, ну, что лучше? Или вообще все равно? То есть, после того, как ты взял номер телефона, через сколько писать? Ну да. Ну не затягивайте с этим. На самом деле, побыстрее, да? Глупая ситуация для мальчика и для девочки. Когда вы берете телефон и не пишете ничего. Взял и напиши. Привет. Просто привет? Пока. Теремок. Хочу тебя. Что угодно напиши. Ну, потому что если ты напишешь ему через неделю, это совсем другая история. Вот мне когда мужчины пишут, ой, вот помнишь, мы с тобой познакомились в Египте, я тебя уже не помню, я уже 300 раз уехала в другую страну. То же самое и у мужчин происходит. Тем более мужчины, которые тебе так нравятся. Ну, происходит в жизни. Он тебя может забыть. Что тебя спасло? Давай зажигай, зажигай, йоу! Ждем!